Робинзон очень долго прожил на острове, потому что соблюдал технику безопасности. Но зачастую мужики ее не соблюдают. Все самое нехорошее у обычных мужиков происходит именно после таких фраз. Самая лучшая в нашей стране техника по безопасности. Каждое утро из года в год ты снова идешь на любимый завод. А спорим, я с тебя кепку ковшом сниму. А что это там под прессом блестит? Пойду за катком подремлю. Пойдем под плиту, там тенек. Лето прекрасная погода, и мы с мужиками прем на природу. Бросай топор, я поймаю. Да съедобные грибы 100 пудов. Смотри, уж! Да снимай намордник, меня собаки любят. Выходные встречаем 3 дня и 3 ночи. Разные праздники любимы очень. А, да это старый снаряд, он не взорвется. О, драка, пойдем посмотрим. Да не бойся, он не заряжен. А давай санки к машине привяжем. Самая лучшая в нашей стране техника по безопасности. Самая лучшая в нашей стране техника по безопасности. За 6 километров вздымается пыль, ты купил новый автомобиль. Я вообще не понимаю, что этот регулировщик показывает. Да успеем, шлагбаум еще не опустился. О, смотри, авария, дай-ка сфоткаю. Да на этом обрыве не скользко. Взяв сувениры себе в дьюти-фри, едешь в Таиланд недели на 3. Смотри, я сейчас под катером проплыву. А с фоткой типа на меня слон наступил. Смотри, у дельфина какой плавник странный. Да я вам говорю, это бабы. В истории нашей есть нарушители державу прославили, стали великими. Вот за этим обозом босиком пойду. А построю-ка я город, а прямо на болоте. 5 апреля лед крепкий! Ну хватит собак мучить, я сам полечу. Можешь ты делать все, что захочешь, если ты с техникой в дружбе хорошей. Хочешь на льду шайбы ты колоти, хочешь в Сибирь на Калине тамчи, хочешь на юг журавлями лети, если ты главный по безопасности. Друзья, берегите себя. Команд Квен сборная комбината. Спасибо.